Офтальмологичная клиника Айлас. Ликование хворопочей за международными стандартами. Во-первых, что такое кератоконус? Кератоконус – это воспалительное, дистрофическое, невоспалительное заболевание роговицы, Поэтому оно протекает без каких-то признаков воспаления, покраснения глаза, боли. Оно развивается медленно и прогрессирует достаточно долго. Как правило, оно развивается в юношеском возрасте, в молодом возрасте на протяжении жизни прогрессирует у кого-то с большей скоростью, у кого-то с меньшей скоростью. Я потом скажу о рисках, у кого бывает быстрее. До какого-то определенного момента, пока человек не замечает заболевание. Суть заболевания заключается в том, что в струме роговицы разрушаются связи между коллагеновыми структурами и коллагеновыми волокнами. Роговица теряет свою жесткость, становится менее прочной и становится более податливой для любых механических каких-то воздействий. Потирание глаз, прищуривание глаз, повышение внутриглазного давления, просто давление на глаз. И роговица начинает деформироваться. Эта деформация выражается в выпячивании роговицы, появляется астигматизм, естественно, меняется конфигурация роговицы, меняется профиль роговицы и меняются ее оптические свойства, прилагающие силы, появляется близорукость, появляется астигматизм, которые, естественно, сопровождаются снижением зрения. При этом роговица истончается, и при крайних ситуациях это истончение может привести к отеку роговицы, к Такому истончению, которое может привести даже к потере целостности.